длительность горения дров в данной модели зависит от многих факторов. Первое — это от того, какую загрузку дров мы сделаем внутри. Нужно понимать, что при загрузке порядка 4 килограммов дров и правильных регулировках, то есть перекрытии подачи воздуха на горение на колосниковой решетке, в дальнейшем блокировке подачи на верхний дожик, мы можем с вами вставить режим длительного обогрева, который на одной загрузке сможет функционировать в течение 6-8 часов в так называемом режиме длительного горения, либо правильно его назвать режиме тления. Обращаю ваше внимание сейчас, когда наша дверца топки открыта, на полную герметизацию топочной камеры. Первое, у вас герметизирован шнур, который защищает стекло. Второе, у вас отдельно установлен шнур, который позволяет герметизировать закрывание данной двери. У вас отсутствуют паразитирующие потоки воздуха, которые попадают в топочную камеру. Она будет функционировать у вас качественно. Кроме всего прочего, данная модель снабжена системой дожига дымовых газов. Но кроме этого, в данной модели есть двойная задняя пластина из чугуна. И эта двойная пластина из чугуна фактически превращает цельночугунную печь с толщиной чугуна по ребру жесткости порядка 1,5 сантиметров в тройную печь с тройной оболочкой. То есть первый чугунный корпус, внутренняя чугунная футировка и в дальнейшем наш защитный корпус из металла, который установлен сзади. Этот защитный корпус из металла, на который я сейчас как раз глажу своей рукой, он выполняет двойную функцию. С одной стороны, он снимает излишки температуры, которая нагревает у вас, собственно, вашу топку, создает конвективный поток для того, чтобы ваша печка обогревала не только за счет теплового излучения, но и за счет конвекции. И вы можете максимально близко, то есть к неизолированной стене, вы можете подвинуть вашу печку на расстояние 30 сантиметров, в то время как обычная цельночугунная печь у вас должна быть расстояние регламентированное по законодательству 50 сантиметров. Дымовые газы проходят следующий путь. Начинаем мы рожек на колосниковой решетке. После того, как рожек на колосниковой решетке выполнен, у вас постепенно дымовые газы поднимаются вверх и упираются в деталь, которая называется дефлектором, отражателем, каминным зубом, предназначенным для дожига дымовых газов. Конечно, рассказывать это замечательно, но иногда еще полезно показывать некоторые детали. Вот эта деталь. Она выполняется из аустенитной нержавеющей стали с 11% содержанием хрома, 15% содержанием никеля и стабилизируется титаном. Сверху эта деталь покрыта пластиной из вермикулита. Что происходит в процессе горения? Ваши дымовые газы отражаются от пластины из нержавеющей стали. Вермикулитная пластина не позволяет нержавеющей стали остывать. Все возвращается, вся энергия, которая находится в дровах, возвращается внутрь топочной камеры. И в дальнейшем уже, как я и говорил, охлажденные дымовые газы выходят в дымоход. Вот за счет этого и достигается максимально эффективный обогрев. За счет этого у людей получается максимально плавное, мягкое и длительное тепло в помещении. Вес данной печи будет у нас на уровне 120 килограммов, что является фактически очень здорово. Это 120 килограммов отборного чугуна французского качественного литья, чугуна, который стабилизируется ламелевым графитом для максимальной прочности и качественного обогрева и длительного срока.